А к нам приехал Ярик. Привет. У нас жить будешь? Сколько? 5 лет. А показываешь сколько? 2 лет и 5 лет. Болтушка. 7 лет. На недельку? И маманька с папанькой приедут за тобой? Понятно. Вот такой сегодняшний уловчик. Хороший с ладошку. Сейчас будем солить. Сейчас включи такой. Такой же. Это мне так круто. Сегодня у нас 31 января. С утреца хочу фиалки пересадить. На них смотреть больше не могу. Корешки наросли вот такие вот корешки. Это вот я листочки укореняла. Вот. Корешки вот есть. И вот у этого тоже листочка. Они сидели вот в таких больших стаканчиках транспортировочных. Но они для них большие. Это они у меня вот... Я их пересаживала, наверное, в августе. Вот в эти стаканчики. Ну, для их, конечно, большоватые. Хочу вот в такие маленькие пересадить. Может быть, они что и дадут. Каких-нибудь деток. Каких-нибудь, да? Вот. Сейчас посажу их вот в эти стаканчики. В общем, я опять занялась с утреца цветами. Вот. Сейчас, может быть, посмотрю еще вьюнок. Там они мне дали корешки. Я хочу посадить тоже вьюнок в какие-нибудь отдельные стаканчики. Вот у меня есть. Так сюда насажу. И вот, наверное, вон туда, к хлорофитуму тоже штуки 3 подсажу этого вьюнка. Вот. Тут у меня много перлита и земля покупная, специально для фиалок. И добавила перлита. Земелька отличная, специально для фиалочек. Вот в этом в пакете держу. Все, значит, сейчас начну сажать. Пересадила калерию. Она у меня сидела вот в этом кашпо. Сейчас ее вынула. Ну, в общем, сидит она у меня ни тру, ни но, как говорится. Вынула, наверное, я ее по ходу заливала. Но корешок там вроде бы ничего. Посадила сейчас вот в этот, в маленький пластиковый стаканчик. Вот. Пока поливать не буду, потому что корешок влажный. И вот от нее внизу оторвала листочки. И листочки вот так же воткнула в земельку. Ну, я не знаю, как она укореняется, как листочки ее укореняются. Вот. Ну, думаю, может быть, как фиалочка. Вот так вот туда воткнула листочки. Сейчас в пакет. И посмотрю, как она, может быть, и укоренится. Все, калерию пересадила. Пересадила традисканцию. Она у меня сидела вот здесь. И не росла, и не погибала. Сейчас я ее вынула. А там у нее корешков почти совсем нету. Но я ее и не заливала. Ну, в общем, не хотела расти. Посадила сейчас в грунт. Вот в этот вот, в хороший. Для фиалочек там много перлита. Поливать пока не буду, потому что я там внизу уже пролила. Посадила ее в сырой грунт. Поливать сверху не буду. Вот посмотрю еще в поменьше, в горшочке она как будет расти. То есть корешки совсем не хотела наращивать. Ну и плохо зелень давала. Посмотрим.
вынула плюмбага. Она у меня была подсажена в косточковой пальме. В большом, то есть горшке. Корень вот какой здоровый, отличный. Тоже плохо там растет. Но вот я так думаю, посажу его вот сюда, вот в этот горшочек. Я его покупала, заказывала в Саратове. И как-то он у меня не пошел. Вот. Ну вот один корешок остался. Сейчас попробую пересадить его в маленький горшочек. Сережка надумал плитку положить. Вот эту отодрал. Холодильник отодвинул. Вот. Сейчас будет пробовать ложить плиточку. Вот такой у нас бардак на кухне. У меня в фикусе зашел орех. Вот я его сажала орехом. Я сейчас вот выковырила. В общем, вот такой он длинный стал. И вот такой корень уже дал. Вот. Ну и вот орех пришлось тоже вынимать. Вот. Ну я сейчас попробую вместе вот с этим корнем, черенком, еще посадить вот эти вот, он раскололся, еще воткнуть. Потому что орех внутри живой. И даже вот как отростки, что ли, еще от него идут, не пойму. Вот. В общем, я сейчас воткну его вместе с этим черенком в землю. Вот эти две половинки. И, в общем, вот такой вот и корень у него. Я побоялась, что от него может загнуться у меня фикус. Вот я сейчас его посажу в отдельный горшок. Вот такой вымахал. Света маловато, и он вот лезет вверх. Все, сейчас буду сажать. Вот сюда буду сажать. Отрезала сейчас бутылку. Сделала вот отверстие. Потому что он очень длинный. В глубину, то есть, растет корень. Эти горшки не подходят. Вот, значит, сейчас буду сюда сажать. И последняя моя посадка. Хочу вот сюда посадить гацанию красную. Она мне тут написала: рассады в феврале. Вот столько семечек. Ну, попробую. Насыпала земельку. Немножко грунт смочила тепленькой водичкой. Прям очень тепленькой водичкой. И сейчас буду сеять. Немножечко сейчас ее рассыплю по земле. На полсантиметра засыплю земелькой, чтобы она у меня по-быстренькому зашла. Говорят, гацания очень долго растет рассадой. То есть месяца 3 она до таких вот хороших листочков вырастает. Ну, месяца 2-3 очень долго растет. И поэтому вот я ее попробую именно сейчас. То есть вот у нас завтра 1 февраля. Вот, посажу. Ну, а там уже видать будет, как она будет развиваться. Будем с вами наблюдать. Гацанию я посадила. Еще нужно написать, какой сегодня день. Вот поставила вон туда на полочку. Пакетик завернула. Там светло и тепло. Вот орех, кстати, поставила сюда тоже. Тут тоже светло. Конечно же, он будет вытягиваться, потому что света мало. Вот. Плющик. Это вот у меня остались, которые 3 не укоренились. Отросточка. Пускай укореняются, дальше стоят.
Они у меня в фитоспорине. Вот, никак не воткну. В общем, позанималась я опять снова с цветами. Пересадила. Больше пока пересаживать мне нечего. Плюмбага туда поставила. Вот посадила. Вот традисканцию посадила. Не знаю, как она у меня примется, пойдет. Калерия пересаженная. Так, фиалочки 3 штучки посадила в маленькие горшочки, в стаканчики. Ну и все. Красавица. Ага, и это вот распустилось. Еще вот там 2 цветочка распустятся. Красавица. Так. И это вот уже второй распускает цветочек. Сережка 4 плиточки приклеил. Вот еще пошел вырезать сверху. 4 плиточки сюда ушло. И вот сверху сейчас одну разрежет. Холодильник выдвинул. Я там все уже помыла, пропылесосила. Холодильник вот отсюда пропылесосила. По бокам его помыла. Прям, кстати, хорошо. Чего? Вот. Ну, а уж потом посмотрим, как плиточка будет держаться. Хорошо, плохо, но не за раз, конечно. Потом начнем тут делать. О, снег пошел. Солнышко было. Вот. Ветер и снежок пошел. Полетел. А у нас снова метель. Метет. Только вот прям началась. О, помело все. Заметает. Зима заметает.